Здравствуйте. Садитесь поудобней, берите что-нибудь. Я взяла водички, потому что разговор будет долгий. Разговор для меня сложный. Может быть, не настолько сложный. Порой не получается сразу на камеру рассказать то, что думаешь. Ну, по крайней мере, это у меня так. Но я жду обратной связи. Раз разговор этот поднят, значит, будем доводить разговор до конца. Олег Цопанов. Здравствуйте, Олег. Здравствуйте, Светлана. Хочу оставить развернутый комментарий. У вас хорошая семья, и это благодаря вам и вашему труду. Вы ориентируетесь на зрителей, которые хотят видеть идеальную семью, а детей как будто из сказки. Видео «Кто лирик, кто физик» вы мягко отвечаете про способности детей. Ведь многие даже понятия не имеют о том, чем примерные дети отличаются. Какие трудности воспитания детей, взятых с детских домов. Ну, первое. Ориентируйтесь на публику. Здесь я сегодня, наверное, буду, как мне кажется, я буду ломать стереотип о приемных семьях. Все-таки. Во-первых, не ориентируюсь ни на публику, я не хочу никого огорчать. Я не ориентируюсь на публику, чтобы показывать сказку. Я показываю свою семью. Мы с мужем показываем свою жизнь, то, что происходит в нашей семье. Сказка. Мы показываем только то, что происходит. Ну, конечно, есть такая пословица «не выноси ссоры из избы». Да? Этой пословицы мы тоже придерживаемся. Я сама по себе человек такой, поэтому, наверное, перевоспитать себя я не смогу. Но чтобы это были груды ссора, которого я не хочу выносить, такого нету. К примеру, дети как будто из сказки. Первое, что я хотела бы разобрать, это семьи. Есть родная семья, где, допустим, сегодня в 4 классе в нашей школе, где учится один из наших детей, я не буду называть имена и фамилии детей, я буду говорить ребенок или дети. Так как дети тоже смотрят видео, и это, в принципе, я считаю, моя позиция, это правильно. В одном из классов, 4, где учится один из наших детей, произошел очень скандальный инцидент. Кипела вся группа в WhatsApp. Я сегодня была в Краснодаре, но группа кипела. Никто не понимал, что происходит, почему ищут 3 детей, что случилось. Мальчик, я знаю только про одного мальчика, больше я не спрашивала. Мальчик матом покрыл директора, кидал в нее стулья. Это мальчик из родной семьи. Я не хочу ничего сказать плохо про этого мальчика. Я не знаю, как отреагируют его родители, и будут ли его родители рассказывать сплошь и рядом о его недостатке, и перестанут ли они его любить. И будет ли он для них плохим ребенком, или он после этого инцидента, когда родители немножечко поутихнут, он также будет для них их самый любимый ребенок. Родная семья, да, ситуация непослушный ребенок. Это уже не первый раз этот случай. Непослушный ребенок, он все равно останется для мамы ее любимым. Либо еще родная семья, 40 лет ребенку лежит на диване, пьет водку, мама ему готовит кушать, он еще и забирает ее деньги. Но он все равно для нее любимый. Она его любит, она еще и женить его хочет, она хочет его любить и почти никому не рассказывает о том, что у нее такой ребенок. Это тоже родная семья. Я к чему эти примеры привожу? У меня нет своих детей. И как любят своих детей, я уже вам, Олег, писала про это. Я не знаю. Я люблю своих детей так, как я хотела бы любить своих детей. И то, что у нас в семье происходит, сказка, у нас так и происходит. Вот что вы видите? Да, сегодня, допустим, один из детей, там сказали прописать буквы, и пустил слезу ребенок. Смотрю, через минуту взял себя в руки и сделал все, как надо было. Да, то есть такое тоже бывает. Но я не схватила камеру и не стала сразу это все показывать.
это нормальная ситуация, это семейная ситуация. Допустим, детей, взятых с детских домов. Почему я вообще рассказываю эту ситуацию? Потому что у меня нет своих детей, и я готова к детям с трудностями. Трудности, они, в принципе, в самом начале, первые 2 года. Идет вот это ломание себя, ломание ребенка, смотря чего ты ждешь от детей. Когда мы с Иваном пришли учиться на школу приемных родителей, нам специалист задала вопрос: вы счастливы? Мы в голос сказали да. Она говорит: вот это здорово. Потому что очень многие родители идут к нам за детьми, думают, что они будут счастливыми от этого. Но когда мы строим на ребенка планы, что сейчас я возьму ребенка, он у меня будет сидеть в школе вот так вот поднимать руку, кушать он будет супчики, кашки, всегда будет опрятненький, не будет гиперактивным и будет очень хорошим. Конечно, приходит время, и ребенок получается другим, и получается начинаются трудности. То есть не ждать от детей того, то есть ребенок нужен, потому что нужен ребенок. Но не ждать от ребенка, что он вырастет ученым, вырастет летчиком, профессионалом. То есть постепенно, день за днем расти с этим ребенком. Есть, конечно, ладно, это дальше. То есть здесь я сказала, что это моя семья. Я ее показываю такой, какая она есть. Конечно, некоторые ссоры я не показываю, они есть. Часто задают вопрос, есть ли проблемы среди детей. Таких, как я сегодня, когда была с Валерой, мы были в городе, в Краснодаре, в больнице, как мы видели, как старший братик, лет ему 13, бил по голове младшего прям со всей силы. Таких нету проблем у нас. И бабушка с мамой ничего сделать не могли прям в больнице. Такого нету. Другие есть проблемы, но такого нету. Дальше. Кто лирик, кто физик. Спокойное, идеальное видение о развитии детей. А ведь приемные дети – это отставание в развитии, педагогическая и социальная запущенность, отсутствие мотивации к учебе, к труду, когда нет элементарных социальных навыков самообслуживания, отмечается гиперактивность, тревожность, агрессивность, расстройство, социальной адаптации, нежелание учиться, истерики, ссоры, манипуляции, воровство, патологическая ложь и так далее. Это лишь часть того, с чем вам приходится иметь дело, работать каждый день. Развитие детей, педагогическая и социальная запущенность. Я согласна. Дети, взятые из детских домов, у них есть отставание в развитии. Отставание в развитии первые 2-3 года какого характера? Но мы не будем говорить о детях-инвалидов. Дети-инвалиды есть как в родных семьях, так и в приемных семьях. Если говорить о детях более-менее без инвалидности, отставание в развитии, педагогической запущенность. Да, конечно, педагогическая запущенность. Чем дольше ребенок был в детском доме, Владик на меня не обидится, в 13 лет, когда мы спросили Владика, кто такой Ленин, он сказал: я знаю, это тот, кто на площади стоит. Он сейчас услышит, если будет хохотать, и будет говорить: мама. И что такое глагол? И какие вопросы, на какие вопросы отвечает глагол? Он сказала, что у глагола есть вопросы. Это было все. Мы катались полночи от смеха. Но когда Владик заканчивал 9 класс, его классная руководитель сказала, что вы смело можете идти в 11.
и заканчивать 10 и 11 класс. И сейчас Владислав учится, он не пошел в 11 класс, сейчас он учится, зарабатывает деньги тем, что детям пишет, однокурсникам пишет работы. Я говорила уже, цветы покупает мне, пишет работы, зарабатывает деньги. И на него вообще не жалуются в технику. То есть, получается, на все нужно время. Да, есть, опять же, родная семья. Ребенок учится в 3 классе, не умеет читать. Совершенно отказывается заниматься. И когда ему предлагают отвести его на комиссию хотя бы на 7-й вид, чтобы ему было легче учиться, отец вот с такими глазами кричит, что мне совершенно здоровый ребенок, и никуда я его не поведу. И его отец этого ребенка, я тоже не буду говорить девочка, это мальчик, это из нашей жизни. Я привожу примеры только те, которые вокруг нас или с нами сталкивались. То есть, смотрите, родная семья, ребенок социально, педагогически запущен, как вы сказали, но родственники об этом никогда не скажут, что ребенок запущен. Так же и у нас. Ребенок пришел с детского дома, на нем сразу стоит клеймо «педагогически запущен». Ну, здесь я буду опять ломать стереотипы. 1 класс Снежана Анюта учится хорошо. 2 класс Костя учился плохо, ходит к репетиторам. Репетитор русского, английского занимается четко сейчас. На твердую 3 занимается, 5 приносит 4. Ну, я считаю, что он твердый троечник. И у него идут успехи на лицо. И он не хуже других детей в классе занимается. 3 класс хорошист. 4 класс. Она вообще ее отличница называла, но я не вижу, что отличник ребенок. Твердая 3-4. Твердая. 5 очень часто в дневнике. Сплошь и рядом. И все так. И все дети так пошли. Да, у всех уровень учебы разный. Но они учатся. Они занимаются. И, допустим, кстати, взять того же Влада, у него, когда он был в детском доме, у него стоял 7-й вид. Больше я его никуда не повела, и сейчас никто никогда не догадается, что у него стоял 7-й вид. В детском доме так принято. Детям всем ставить. Чуть-чуть не понимает, везут на комиссию, все, 7-й вид. Вот как у нас чуть не произошло с Анютой. Я ее свозила к психиатру. Ее попросили выбрать одинаковые картинки, еще одинаковые картинки, еще и сказали, что все, запущен ребенок полностью. Я не скажу, что она отличница, но она идет, она учится. Она учится, она делает домашнюю работу, она пишет, она математику выполняет, она учится читать. Я не скажу, что она хорошо читает, но она читает и не хуже других в классе. То есть получается, что еще отношение общества. В родной семье такой статус 7-й вид не дадут ребенку. Это мой ребенок, отец будет бить в грудь. Это мой ребенок, и он совершенно здоров, а вы все дураки. А ребенок, который находится в приюте, ему сразу дают такой вид, 7-й. Ну, а если еще хуже, то 8-й. И вот, допустим, как Владислав рассказывал, как с ними делали уроки в детском доме. Когда мы созванивались, я сажусь уроки делать, я сделала уроки. А когда пришел-то к нам, а я поняла, что он не умеет делать уроки. Я говорю, я не поняла, ты как делал? А он говорит, а нам просто находили ответы в интернете, и мы списывали. Все. То есть, оказывается, с детьми надо заниматься. Дальше. Был такой ребенок в детском доме, которого все брали. Его брало 7,5. И все его возвращали. Он жил по понятиям, по воровским понятиям. Но здесь я тоже не соглашусь. В родных семьях тоже очень много таких детей. И в будущем тюрьмы, переполнены не только детьми из детского дома.
Там даже дети профессоров есть, да, в тюрьмах. Получается, что здесь более ответственно подходят, как бы, как сказать, даже чересчур ответственно. А ребенок не понимает, 7-й вид, и все, отстаньте от него. А здесь родители за него борются. Он нормальный. И родители сказали, что он нормальный. И родители не отдают его ни к репетитору, никуда. Пусть его учитель учит. Это родитель, это учитель плохая, как они говорят. Заметили разницу? Здесь борются, а здесь просто поставили. Сегодня я очень откровенно с вами разговариваю. Гиперактивность, тревожность, агрессивность, расстройство, социальная адаптация. Тревожность, агрессивность. Но агрессивности у моих детей нету. Гиперактивность, расстройство. Расстройство есть. Допустим, у одного из ребенка прям с первых дней было замечено в рюкзачке в школьном иголка и рвет себе кожу. Проводились, это было не сегодня замечено, проводились работы очень серьезные по этому поводу. Даже проводились, наверное, знаете, какие больше работы? Допустим, я мама, а я что чувствую, когда ты это делаешь? Когда вот вырастешь, твои детки так сделают, ты посмотришь, как это больно. Я мама, я что чувствую, ты себе такую боль приносишь. То есть, наверное, работы проводились больше даже такого психологического характера. Мама с ребенком идет. Где-то ругалась, и очень сильно. А где-то вот такие вот, ну, от сердца слова исходили. Гиперактивность, ну, наверное, это клеймо, которое сейчас вообще всем детям ставят. Депрессия и гиперактивность, наверное, век у нас сейчас такой. Век гиперактивности, а когда подрастают, депрессии. Детки сейчас кончают жизнь самоубийством, уже подростки. То есть такая идет депрессия. Сейчас склонны все дети к депрессии. Конечно, мы будем стараться, чтобы избежать этого. И это происходит отнюдь не в приемных семьях. Это происходит в родных семьях. Поэтому одинаковое развитие, одинаковые дети, просто как ты воспринимаешь. Готов ли ты встретиться с этой проблемой? Или не готов ты встретиться с этой проблемой? Ссоры, воровство, манипуляции, патологическая ложь. Ну да, ложь. Воровство. 1 класс. Дети рассказывают, что ребенок из обычной семьи ворует деньги. У нас тоже у некоторых такое было. Мы беседовали. Первые 2 года. Особенно 1 год. Вплоть до того, что мы переезжали, когда в Краснодар, останавливались в гостинице, и не идут у меня принимать номер. Мы останавливались в разных номерах, мальчишки в одном, девчонки в другом, а мы с малышней в 3-м номере, да? И я иду один из номеров сдавать, я иду все сдавать, еще ищу, главное, я говорю, ну придите, да ладно, ну придите, примите, и в одном из номеров нет полотенца. Я в таком шоке, я чуть от стыда не умерла. Как нет? Я поднимаю детей, а оказывается, да, все дети знают, что один из детей взял это полотенце. Ему говорили, для чего ты берешь этому ребенку. Но это самое начало, это несколько месяцев только. Сейчас не берет уже такое. Все, прошло время, пока не берет. Я, кстати, никогда не утверждаю на потом. Пока не берет. Пока такого нету. Пока, наоборот, идет такое доверие, вплоть до того, что деньги, карточка, то есть идет полностью доверие и незамечено. Прошло время. Ребенок сытый, у него все есть. Он всегда из шкафчика достанет полотенце, он всегда достанет носочки, он достанет покушать. Нету такого, что он голодный или чего-то. Нету, и ему это не надо. А воровство в родных семьях, да, оно тоже сплошь и рядом. Поэтому, понимаете, быть не готовым
и взять ребенка, и он разрушил все мои мечты. Я-то думала, я набрала детей как в сказку, а у нас тут началось. И все. Вот они, детдомовские дети, да вы все плохие. И быть готовым знать, что это просто ребенок будет. И их много. Да у меня даже мама говорила, комнату пополам дели, вот здесь все убрано, а здесь у второго ребенка ничего не убрано. То есть здесь все сложено, а здесь все разбросано. Вроде бы в одной семье растут двое детей. Да я про свою семью рассказываю, когда я в детстве была. Но дети очень проблемные. Да, и вы говорите, многие диагнозы могут сниматься при условии хорошей адаптации и ухода. Вот про что я сейчас и рассказывала, что ребенок знает, что все есть. Зачем? А также диагнозы. Допустим, если у ребенка был 7-й вид, можно было идти дальше, но ребенок сейчас все, он как состоявшаяся личность стал. Дальше. Но дети очень проблемные. По видео я заметил нежелание детей помогать вам. А если помогают, то больше для общения с вами. Это неправда. Может быть, просто видео. Именно они не суются, когда снимается видео. Вообще-то у нас в доме работают все по возрасту. Ну, допустим, если Снежана с Анютой убирают игрушки за собой, а уже девочки взрослые их даже, когда дежурят по комнатам, они уже даже пыль вытирают в выходные дни, то постарше девочки уже делают, дети уже делают все сами. Содержат свои комнаты. В этот раз даже ремонт парни сами делали. Содержат свои комнаты, по очереди убираются в комнатах. Допустим, Василиса, что хочешь, перезашьет тебе. С удовольствием будет сидеть, зашивать, у Кости дырочку найдет. Давай, мама, я зашью. Давай, мама, я сделаю. И кто-то писал, что она неряшлива. Это неправда. Она очень следит за своими вещами. Она, наоборот, очень бережливая к вещам. Ульяна все перегладит. Ой, той кучу белья покажи, будет гладить, стоять. Любит. Мам, я приготовлю детям в садик вещи, в школу. Дочь, ну готовь. Я-то вообще только за. Вот готовит. Мама, давай я до конца недели наготовлю. Да готовь, доча. Что не готовь? Все есть. Колготки до конца недели наложила, штанишки наложила. То есть она это делает с удовольствием. Если она не любит что-то шить, то погладить, сложить в шкафу и потом сказать: мам, ты видела, как я убралась, навела порядок? Отлично. Порой даже не скажет. То есть наводит порядок. А еще очень любит делать с детьми уроки, с маленькими. То есть такая помощница. То есть вот то, что дети не хотят помогать, то, что они скованы где-то на мукбангах, они просто, они взрослые уже, подростки. И как бы и то они уже начинают расковываться потихонечку. Это видео. Они вот даже балуются. Порой берешь камеру, чтобы снять. Все, камеру увидели, все, они совсем по-другому себя ведут. Мы даже были на горячих источниках, но они там так играли. Они там настолько шкодничали и баловались. Это было настолько мило, пока мы взяли камеру, и они увидели ее. Все, они ведут себя совсем по-другому. То есть камера. Также отмечается потребительское отношение детей к вам. Вы печете блины, а девочка вроде Ани сидит и смотрит телевизор. Анюте 7 лет. Да, она с удовольствием пекла бы эти блины. Просто многие мамочки, такие как я, мамочка, писали, что им тоже проще сделать все самой. Вот смотрите, вчерашний день. Вот я с утра суп гречневый варила. Завтрак я сделала, и уже потом суп гречневый. Потом я картошку жарила с мясом.
Потом я пекла пирог, который дети сегодня кушали, я его не снимала. Сладкий пирог. То есть я готовила уже на... Представляете, я целый день готовлю. И если я целый день буду подключать детей к готовке, я очень устану. Во-первых. Во-вторых, дети... Допустим, вчера мы жарили картошку, мальчишки почистили картошку, Никита с Ромой начистили мне картошки. Это всегда. Только крикни, кто в подпол за картошкой. Василиска громче всех кричит: «Мама, это я». Валер, слази, Василиса, мам, можно я? Дети, кто кофе сварит? Ром, свари, Василиса кричит: «Мама, можно это я сделаю? Ты проси меня, пожалуйста». Я здесь прям вот за них горой стою. На камеру. Я согласна. А так у нас каждый вечер дома проходит уборка. Хотя утром где-то ее уже не видно, эту уборку. Потому что вот вечером я начинаю готовить. Я начинаю думать, что детки будут кушать на завтрак, если я не хочу совсем рано вставать. Если можно спечь пирог с вечера или что-то такое, я сделаю. Кашку, конечно, я буду варить с утра. Поэтому с утра опять полы светлые кафельные пачкаются, у нас животные заходят, у нас постоянно идет вот это протирание хлоркой, все вот это мы все делаем. И то, что дети не хотят помогать, дети содержат дом в чистоте. А мы с папой уже между этим. То есть я вот с утра готовлю, я все убираю. Нету такого, что дети пришли, опять все в грязи стоит. Зачем? Я все за собой убираю, они приходят, и уже новый бардак начинается. Семья многодетная у нас. И они не просто делают. Малыши не пользуются посудомойкой. Они все составляют сюда, а тот взрослый, вот, кто выходит из-за стола, если меня нету рядом, они за них все уберут. Им не надо 10 раз это говорить. Они все сделают. Дети у нас молодцы в этом отношении. Здесь это не обсуждается вообще. Ну а так они как все дети. Вы знаете, вот была бы моя воля, я бы их вообще понежила подольше. Нет у меня такой потребности завести сейчас кучу скотины, и чтобы дети этим занимались. Нету потребности завести кучу огородов, и чтобы дети стояли кверху ничком. Я сама через это прошла. Я не хочу этого. Пока мы с мужем в состоянии, вы видите, да, что и одеваем мы деток. Я не говорю, что они у нас ходят в таких шикарных одеждах, но у них все есть. И кушают они хорошо, и личные вещи есть, и телефоны хорошие у всех есть, и игрушки есть. То есть все, что надо для жизни. То есть получается, что я не хочу, чтобы они... Я хочу, чтобы у них детство подольше продлилось. Но и тут же они приучаются ко всему. Вот так. В принципе, наверное, как и вы все. Потому что вот некоторые мамочки пишут: моему ребенку 11 лет, но она вообще ничего не умеет. Да и правильно. Да и вырастет научится. Да научится она. Да всему научится. Все успеет. И я тоже хочу, чтобы мои дети были детьми. Хотя у нас Ульяна без остановки что-то ходит, эти шкафы перекладывает. Сама она не может сидеть. А я не хочу, чтобы она так ходила, и мужу говорила. Я сама такая. Я вот немножечко, последнее время, наверное, после ковида, я немножечко остепенилась. Как вот перенесла ковид, стало тяжело отходить от него. А раньше, вот не поверите, в молодости, гости собираются у кого-то, подруги мои пригласят меня к ним на день рождения или еще куда-то. Они сидят за столом, а я посуду мою. Я не могу сидеть. Я не хочу, чтобы мои дети такие были. Я хочу, чтобы мои дети умели отдыхать. А потом, по-доброму или ссоры, мы все уберем потом. Мы все сделаем потом. И сейчас... показывать, что мои дети без остановки работают, смысл. Проходит то, что проходит. Мы ни разу не показывали вечерние уборки. Хотя сегодня вот прошла. Рома упирался в гостиной, Никитка на кухне, Валера в коридоре в мужском туалете, Василиска в женском туалете в коридорчике убиралась. А Ульяна, она должна была на улице быть. Но на улице идет снег,
бумажек нету, ничего нету. Поэтому я сказала: Ульяна, ты помогаешь с детьми, с детскими вещами, тебе сегодня выходной. А когда Рома там, вот тоже снег пошел, Рома дежурил там, он тоже отдыхал, где-то подменял братьев, сестер, помогал им. То есть тоже отдыхал. Дети должны отдыхать. Такого не должно, чтобы дети без остановки работали. А Анютке 7 лет. И знаете, а вот а мне самой нравится. Я пеку блины, и они все на этом диванчике соберутся и сидят. А мне так хорошо. Они мне вопросы задают, мы разговариваем с ними. Такая ситуация, она раскрепощает, и у детей даже можно больше узнать, чем ты бы узнал вот просто так. Зря вы так говорите, что у нее нет желания. Да, она каждый раз голодно смотрит, ей хочется вот пойти блины мне стряпать и все делать. Останавливаешь порой, потому что я варю по 3-4 раза в день. И если мне всегда будут помогать дети, я всегда их буду настраивать на это, ну, я буду очень сильно уставать. Когда-то я должна сама этим заниматься. Дальше. Дети постоянно теребят вас, требуют внимания, зациклены на себе, мамкают, перебивают. Каждый ребенок стремится обратить внимание только на себя. Мамкают, как и у всех. За ужином мы разговариваем, каждый рассказывает, как день прошел, каждый хочет высказаться. Это здорово. Представьте, каждый бы сидел и смотрел свою тарелку, а то еще и в телефон. Представьте, а у нас живая беседа идет. Да пусть у меня голова потом кругом идет от того, как они мамкали. Во-первых. А во-вторых, дети, которые подольше уже с нами и которые уже определились, что они родные, они уже так себя не ведут, они не требуют уже чрезмерного внимания. Порой даже хочется, чтобы они пришли, обратили внимание, а они ходят там где-то. А тот, кто только пытается завоевать место в сердце, тот да, тот еще мамкает. Ну а Ваня маленький, он уже просто избалованный, наверное. Он уже вот... Кстати, у него вот только сейчас вот это так сильно начинается. Вы знаете, а ведь он раньше... Я когда его первый раз поцеловала, он так на меня смотрел. А когда я ему пупочек поцеловала, баловалась, я ему так сделала, а он вот так на меня. Он никогда этого не чувствовал. Ваня вообще с первого дня всему учится. Он вообще был... Я не буду говорить, кто был. Но сейчас он мальчишка шкодный, и я надеюсь, со временем он будет... перестанет говорить плохие слова, как он мне говорит. Мамочка, я честно говорю плохие слова. Ну вот в садике, что ли, у них там кто-то. Вот болтает всякую ерунду. Вот откуда у него это? Ну вот это слово «короче», вот это вот все, вот эти слова, блин, вот это слово. Он их болтает и болтает. Снежана говорит вчера, на букву «Б» продолжает говорить. Блин, говорит. Приходит с садика, и вот без остановки вот эти вот слова плохие у него. Особенно... Ой, да разные, в общем. Так что то, что мамкают и папкают за столом, я думаю, мне это нравится. Порой устаю, так говорю, все, хватит, стоп, все, рассосались по своим комнатам, отдыхаю от вас. Но они через секунду опять приходят. Но было бы хуже, если бы они ушли и не приходили. Мне нравится такая семья, мне нравится. Наверное, любому бы хотелось иметь от ребенка не то что отдачу и благодарность, а хотя бы самостоятельность в действии, готовности к самостоятельной жизни. Я болела ковидом, меня 12 дней дома не было. Муж один был с 11 детьми дома. Да, дедушка помогал мне, возил еду в больницу, привозил со старшим сыном. Я приехала домой, дома идеальная чистота, у детей в шкафах порядок, котлеты нажарены. И вы говорите, что мои дети не самостоятельные. Вы о чем? Они дети. Вот это вы правильно подметили. Они дети. Мамины дети. Мамины и папины дети. И сколько таких детей я сидела в поликлинике и видела, как мама с мальчиком сидит, а мальчик в телефоне, мама ему делает замечание. Он, ну чё, да с такой вот прям... Я так удивилась. Да не делают мои дети так.
Я не хочу сказать, что мои дети лучше, чем другие дети. Но для меня они самые лучшие. Для меня. И мы с мужем считаем, что нам очень повезло с детьми. Хотя у нас проблем, если честно, вот столько. Но это такие проблемы. Ну, Ромка вчера не выучил физику, принес 2, написано не готов. Позавчера. Так он уже мне по литературе, по всем ждет, пока эта физика начнется, чтобы принести, осправить оценку. Он мне уже сегодня даже и по смс-кам, и все. А еще один ребенок провинился. Так этот ребенок мне и смс-ками исписался: мамочка, прости. Отдачи нет, отдачи очень много. Вон у меня целое кресло вещей на завтра приготовлено. В Ваньке все собрано, Анюте и Снежанке. Все готово, все отлично. А в шкафу вещичка к вещичке сложены. Лучше, чем у любой хозяйки. А это делал ребенок. А мальчишки в своей комнате убираются. А пацаны дежурят на кухне. А как они смотрят, когда я как-то на них огорчилась и начала с ними разговаривать, я вообще-то стараюсь такие чувства не показывать. Но тут не выдержала слезы. У меня было это 2 раза за всю историю. Вы знаете, как после этого они за мной ходят. А знаете, что делал Рома 1 сентября? Мы его в январе взяли, а 1 сентября, когда он пошел в следующий класс, вот так вот стоим на линейке. Он красивый, чистенький, с букетом цветов стоит. Учительница рядом, а он стоит и руки целует. Учительница вот так смотрит, а я чуть со стыда не умерла. А он стоит и руки мне целует. Вы знаете, разные дети есть. И в своих семьях есть разные дети. Но у нас таких страшных диагнозов нет. У нас есть, но он проявляется не так пока. То есть есть у нас некоторые диагнозы. Но чтобы вот так вот о детях написать, когда я прочитала ваш комментарий, я ходила и думала. Я только приехала с Краснодара, вот ходила, думала, муж освободился, пришел. Я ему говорю: Иван, прочитай, пожалуйста, комментарий. И первое, что он сказал, когда прочитал, он сказал: ну это же неправда. И я начала с ним беседовать. Ну вот то-то, то-то, то-то. Он говорит, а первое, что он когда прочитал, он сказал фразу: это неправда, то, что написано. Как бы это правда, но когда свой ребенок, я еще раз говорю, когда ребенок свой, ты не ждешь от него, что он с 1 класса будет профессором, и есть разные характеры. Ну вот нам повезло с детьми, вот так скажу. Ну вот так я сегодня попыталась, Олег, ответить вам на ваш вопрос. До скорой встречи всем, кто меня сегодня слушал. Мне было очень приятно пообщаться. Но я вам рассказала свое мнение.